полдень в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко требует повышения эффективности работы прокуратуры. Речь идет о борьбе с коррупцией, расследовании резонансных уголовных производств и преступлений против активистов Майдана. Об этом глава государства заявил во время встречи с представителями прокуратуры, посвященной их профессиональному празднику. Лидер страны поздравил присутствующих, но в то же время подчеркнул, что он и общественность недовольны действиями правоохранительных органов. По его словам, основными недостатками являются избежание наказания крупными чиновниками – и невозврат украденных Януковичем и его приспешниками госсредств. Порошенко также призвал не затягивать с расследованием преступлений против Майдана. Друзья мои, показухой не Друзья мои, показухой не отделайтесь. И президент, и его команда не задействованы ни в одном коррупционном деле. Прошу очень. У вас есть политическая воля, чтобы продемонстрировать свою эффективность. Смело выносите мусор из избы. Перед капитальным евроремонтом очищайте наш дом от коррупционеров, преступников и активнее информируйте общество о вашей работе. Скромность тут ни к чему. Там, где у вас есть реальные результаты работы, а они есть, говорите об этом. Канада направила помощь для украинских военных. Самолет с тремя тысячами комплектов зимнего обмундирования и медикаментами накануне приземлился в аэропорту Борисполь. После разгрузки зимнюю форму сразу же отправят в зону проведения АТО. Подробности в сюжете наших корреспондентов. Первая партия зимней экипировки для украинских военнослужащих в АТО обошлась в полтора миллиона долларов. Данная форма пошита из вода и ветронепроницаемого материала. К тому же, по словам канадских военнослужащих, она очень удобна. Да, у нас в Канаде такая же форма, только другого цвета. Правда, мы недавно запустили обновленные формы, но вы посмотрите на людей возле самолета. Формы отличаются только по цвету. У нас носят такую же форму. Ранее министр обороны Канады Роб Николсон сообщил, что АТАВА предоставит Украине военную помощь на 11 миллионов долларов. В скором времени также ожидаются поставки систем тактической связи, приборов ночного видения и передвижных медицинских установок. В ответ на прямой запрос Министерства обороны Украины мы предоставляем большое количество военного снаряжения нелетального действия украинским вооруженным силам. В помощь входят 30 тысяч зимних курток, 30 тысяч пар штанов, 70 тысяч пар берцев по технологии Гортекса и половиной тысячи пар рукавиц. Принять помощь из Канады приехал и министр иностранных дел Украины Павел Климкин. По его словам, в такие времена нашу страну поддерживает весь мир. Находясь здесь, в нашем аэропорту, на фоне этого самолета, мы не просто понимаем, но и чувствуем, что мы не одни в борьбе с российской агрессией, что у нас есть настоящие друзья, с нами их солидарность, мы не безразличны миру, и США, Канада, ЕС, страны Азии, весь цивилизованный мир в один голос поддерживает Украину. Сразу после разгрузки самолета у Борисполя зимнюю одежду передадут бойцам. До конца этого года Украине предоставят 30 тысяч комплектов зимнего амбудирования. Вероника Сектым, Нина Герасименко, Владлен 0, БТБ. За минувшие сутки на Донбассе погиб один мирный житель. Об этом сообщает пресс-центр «Атом». На территории Донецкой и Луганской областей зафиксировано 16 обстрелов населенных пунктов со стороны боевиков. В частности, из миномета в ракетно-зенитных установок «Град» были обстреляны Трехизбинка, Ольхова, Горская, Крымская, Макарова, Счастье, Станица Луганская, Сокольники, Авдеевка, Пески, Николаевка, Новобахмутовка и Тоненькая. Украинские артиллеристы для защиты мирных жителей Донбасса от банформирования на 27 огневых ударов по местам ведения огня боевиков всего за сутки украинские военные отбили 38 атак врагам также террористы несколько раз пытались атаковать позиции силатов в терминалах донецкого аэропорта все попытки отбиты стратегический объект по-прежнему под контролем украинских войск ну а за время конфликта на востоке Украины погибли 4356 человек, включая 298 жертв сбитого малазийского Боинга. Об этом сообщает ООН на своей странице в Твиттере. За период проведения АТО ранено более 10 тысяч человек. Кроме того, Комитет ООН против пыток выразил обеспокоенность случаями насилия на востоке Украины. Он призвал расследовать сообщения об убийствах, похищениях и жестокости на Донбассе. Утро в Донецке началось относительно спокойно. Сообщения о происшествиях в районе города не поступали. Об этом заявляет пресс-служба Донецкая ОГА. Системы жизнеобеспечения и общественный транспорт работают в штатном режиме. Ведутся работы по ремонту и замене линий электропередач и электрооборудования, поврежденных в результате боевых действий. Уже восстановлено электроснабжение поселка. Абакумова в Кировском районе и около 100 домов частного сектора в Петровском. На данное время отсутствует электроснабжение в Куйбышевском районе. Частично остается обесточенным поселок Трудовская и частный сектор поселка Октябрьский. ОБСЕ сообщат о 70 машинах с тяжелым вооружением под Донецком. Об этом заявил спикер специальной миссии ОБСЕ Майкл Батюркив. Международные наблюдатели отметили, что неподалеку от Донецка был замечен конвой из неопознанных военных бензовозов и грузовиков во главе с автомобилей и самопровозглашенной ДНР. Конвой состоял примерно из 20 машин с тяжелой артиллерией и ракетными установками. За последние две недели представители миссии заметили еще три больших группы военных машин, которые едут с востока. Техника без опознавательных знаков предположительно предназначена для пророссийских боевиков. Россия не может влиять на решение Украины о вступлении в НАТО. Об этом заявил генсек Альянса Йен Столтенберг. По его мнению, любое суверенное государство самостоятельно решает, хочет ли оно быть членом той или иной организации, нацеленной на обеспечение безопасности. Столтенберг отметил, что в Альянсе уважают решение, принятое Украиной несколько лет назад, не вступать в военные блоки. Тем не менее, сейчас генсек заявил, что и НАТО, и он в частности примет позицию Украины, если она изменит ее. Генсек НАТО подчеркнул, что не одна одна страна, не входящая в Альянс, не может рассчитывать на право вето украинского выбора. Территориальная целостность Украины должна быть защищена. Об этом заявил генсек Совета Европы Турбьерн Ягланд в ходе своего визита в Москву. После долгой речи глава российского МИДа Сергея Лаврова Ягланд дал понять, что причины его поездки это внутренние проблемы России. Тем не менее, глава Совета Европы высказал мнение о том, что Украина независимое государство со своей внутренней Внутренняя политика и вмешиваться в ее дела, нарушая суверенитет и целостность, неприемлемо. Но ну, а в России запущена очередная межконтинентальная ракета Булава, об этом сообщила пресс-служба Минобороны Федерации. Стратегическая атомная подводная лодка Александр Невский запустила ракету из Баренцева моря. Стреляли из-под воды, а боевые блоки ракеты упали на полигон Кура на Камчатке. Испытательные пуски Булавы в этом году происходили более успешно, нежели предыдущие. Эксперты предполагают, что этим Россия хочет показать миру свою мощь. Боевики на Донбассе угрожают экономической безопасности Европы. Об этом заявил премьер-министр Чехии Багуслав Саботка. Газопроводы, по которым российское голубое топливо поступает через Украину в Европу, частично проходят по территории, которая сейчас занята боевиками. По мнению главы чешского правительства, на этих территориях могут происходить кражи газа, который предназначен для ЕС. Это угрожает энергобезопасности Европы. Политик отметил, что сейчас крайне необходимо обеспечить возможность Центральной Европе пережить перебои с поставками топлива из России. Для этого нужно в кратчайшие сроки завершить строительство газопроводов, соединяющих Центральную и Восточную Европу с Польшей. ЕС ввел в действие санкции против 13 представителей самопоразглашенных республик на Донбассе и 5 организаций. Их в Евросоюзе считают виновными в действиях, нарушающих территориальную целостность Украины. Их перечень опубликован в официальном журнале ЕС. Санкции предусматривают запрет на въезд в страны Евросоюза, а также замораживание банковских активов. Напомню, общее число лиц, против которых были применены ограничения за действия, направленные против территориальной целостности Украины, теперь составит 132 человека и 28 организаций. В Национальном банке Украины не подтверждают информацию о массовой фальсификации гривны так называемыми ДНР и ЛНР. Банки не сообщали регулятору о большом количестве подделок, поэтому информация, которую распространяют некоторые СМИ, носит провокационный характер. Об этом заявил замдиректора профильного департамента Нацбанка Владимир Тищенко. По его словам, в этом году, по сравнению с прошлым, напротив, наблюдается снижение количества фальсификаций более чем на полтора процента. При этом нацвалюту подделывают в 12 раз реже, чем евро. Ведь украинская денежная единица хорошо защищена специальными элементами. У гривны их от 14 до 20, в зависимости от номинала. Чаще всего подделывают 5, 20, 50 и 100 гривен. Поэтому надо тщательно проверять купюры на предмет наличия водяного знака, который повторяет основной ресурс банкноты. Также должна быть защитная лента с микротекстом, а сама гривна должна быть рельефная на ощупь. На купюре есть и скрытый рисунок номинала, который можно увидеть под острым углом. Есть защитные элементы, которые видны только при ультрафиолетовом и инфракрасном излучении. Такие детекторы есть в отделениях банков и в некоторых магазинах. Если человек сомневается в справедливости если человек сомневается в подлинности банкнот гривни, он должен обратиться в любое отделение банка. Банк возьмет у него эти банкноты на исследование с оформлением соответствующих документов. Оформляется заявление, выдается человеку справка о принятии на исследование этих банкнот и в дальнейшем учреждение Национального банка его проведет. Если же банкноты настоящие, человеку будет возмещена эта сумма. Если банкноты поддельные, значит они будут изъяты без возмещения стоимости. Если банкноты справжние, людине будет вычкодована эта сумма. Если банкнота подроблена, значит она будет вылучена без вычкодования вартости. Территориальное управление Нацбанка проверяет банкноту в течение пяти дней. Если же у человека изъято две больше сомнительных купюр, тогда задействуются правоохранительные органы. Согласно Уголовному кодексу, преступлением считается изготовление, преднамеренный сбыт или использование фальшивых купюр. Оставайтесь вместе с нами на БТБ. Увидимся уже меньше, чем через час. Дождитесь.